стучит, гремит, двери откроет. Какое это будет событие для вас, дорогие зрители? Я рада всех вас приветствовать на своем канале, кто заглянул ко мне на огонек. С вами Марта Майская, и сегодня тему данного расклада мы посмотрим в двух вариантах. Для первого варианта я приготовила карты Ленорман, винтажный стиль. Для второго варианта я приготовила колоду Таро ангелов-хранителей. Вы можете выбрать первый или второй вариант, или просмотреть оба варианта. Надеюсь, вы определились, и давайте начинать с карт Ленорман. Пока я тасую, вы, пожалуйста, настраивайтесь на расклад, устраивайтесь поудобнее, и мы посмотрим, какие же события стучат и гремят в вашу жизнь. Это такой коротенький расклад. Вы знаете, я думаю, что он у вас может где-то проиграться в первые 1, 2, 3 дня, максимум 5 дней. Так, колода готова. Итак, давайте смотреть, какое событие стучит в вашу жизнь. Давайте я, наверное, буду сразу открывать эти карты, чтобы потом их... Так, стучит. Какое событие стучит? Гремит. Какое событие гремит в вашу жизнь? Так, отлично. И двери откроет. Так, и двери откроет. Супер. Так, сейчас посмотрю, все ли видно. Все видно, отлично. Давайте посмотрим, какое же событие стучит к вам. И к вам стучит какая-то хорошая новость. Также эта карта может описывать вас как человека, не только ожидающего СМС-сообщения от любимого человека, но и того человека, который собирает важную информацию. Быть может, это касается работы, каких-то финансовых документов. Вы можете подписывать важные документы в ближайшие дни, какие-то счета. Может быть, вот тот человек на данный момент времени, который обучается чему-либо, и получаете, соответственно, очень важный опыт для себя. Видите, по карте книга вы, скорее всего, что-то читаете, много читаете, обучаетесь чему-то. Мы с вами видим, что вы человек довольно общительный, и, быть может, предпочитаете на данный момент времени общаться по большей части с людьми по переписке. Вот первая карта говорит, что вы много переписываетесь с кем-то. Также вы можете конспектировать какую-то информацию, так как вы занимаетесь, быть может, саморазвитием, и конспектируете то, что для вас представляет интерес. По вышедшим картам, особенно в первом ряду, я вижу, что ваши планы, они реализовались наполовину. И вам постоянно приходится их как-то корректировать. Вы понимаете, что путь к своей мечте, он более трудный, чем вам представлялось совсем недавно. Хоть в сфере любви, хоть в сфере карьеры, хоть в сфере финансов или же здоровья. Так, я одну секундочку, сейчас я забыла отключить звук телефона. Так, ну ладно. Так, и давайте я скажу так, что в недалеком прошлом вы все-таки столкнулись с переживаниями, разочарованием, у вас были слезы. Но я вижу, что вы решили так, что я не сдамся, и правильно сделали, вы пошли дальше. Потому что если бы было так легко добиваться желаемого, так и прелесть бы его потерялась, да, для каждого человека. Но все-таки, знаете, здесь что можно отметить, что несмотря на вашу общительность, ваш дом или ваше внутреннее состояние, его все-таки можно сравнить, как говорится, с келью отшельника.
Я вижу, что у вас наблюдаются какие-то все-таки ограничения. Быть может, это ограничения связаны всего-навсего с финансовой стороной вашей жизни. Быть может, у вас есть все-таки какая-то материальная зависимость на данный момент времени. Но даже если вы человек материально обеспеченный, то есть вы имеете какую-то недвижимость, то все равно вот у вас нет ощущения полного счастья. Вот как будто бы чего-то не хватает. И карты говорят, что вам действительно нужно общаться для того, чтобы преодолеть вот эту рутину, преодолеть скуку. И, возможно, у вас есть какая-то такая душевная апатия на сегодняшний день. Так вот, посмотрим, что гремит, какое событие гремит. И это общение с дамой. Я смотрю, что это у вас дама. Вполне возможно, это женщина старше вас по возрасту, в зависимости от того, какого возраста вы, дорогой зритель. Так, это может быть ваша мама, тетя, бабушка или любая другая женщина, которая является довольно сложной натурой, которую трудно распознать сразу. А особенно с возрастом такая женщина, она очень сильно скрывает свои чувства, скрывает свои эмоции под маской такой, знаете, сдержанности, спокойствия. Иногда она производит впечатление такой даже надменной особы. И можно даже сказать, что люди со стороны могут ее видеть как, знаете, такой даже бесчувственной особой, мелочной и не всегда отзывчивым человеком. Но реального вреда от нее для вас не исходит. Вы можете с ней обсуждать, обговаривать какие-то планы на вашу жизнь или там на планы ваши по работе, на ваш успех в личной жизни, в карьере, на возможности увеличения доходов. И знаете, речь вот с ней, когда вы будете говорить, речь-то будет идти о ваших хороших планах. Планы ваши хорошие, но вот реализовать в данный момент их сложно, вот как будто бы не представляется возможным полностью все реализовать. И вот этот момент вас может разочаровывать. Но я вам хочу сразу сказать, не стоит расстраиваться, потому что в ближайшее время вы получите то ли какой-то подарок, это может быть подарок, или же какая-то денежная помощь. Может, это будет и зарплата для кого-то, или же, опять-таки, повторюсь, это может быть финансовая поддержка. Также, какое еще вам событие гремит? Это общение с мужчиной, достаточно умным мужчиной, но он может быть вспыльчивым, хотя свою вспыльчивость он достаточно умело скрывает. То есть этот человек, он способен жестко себя контролировать, если это требует от него так требует от него ситуация. Этот человек, он, как правило, всегда привязан к родительской семье, к своим родителям. Этот человек для вас может быть другом, возлюбленным, для кого-то сыном, коллегой. Опять-таки расклад общий, дорогие зрители, поэтому уже давайте отталкиваться от того, какой у вас возраст и кем является этот человек для вас. То есть, опять-таки, это может быть и друг, и возлюбленный, и сын, и коллега, но общение пройдет в позитивном ключе, кем бы он ни был для вас. Давайте посмотрим, какое событие двери откроет. И в дверь постучит к вам, видите, такой медвежонок. Это мужчина статусный, уверенный в себе, в своей стабильности, в своей жизни. Этот человек по большей части живет, как правило, своими интересами или интересами своего бизнеса. Он любвеобильный, страстный, сексуальный. Какие отношения с ним могут быть? Опять-таки они могут варьироваться от рабочих до сексуальных. Быть может, с таким человеком вы состоите в любовном треугольнике. Так тоже вот расклад указывает и на это. Так что смотрите, расклад общий, опять-таки я называю разные варианты.
Вы также с этим человеком можете быть связаны какой-то ну, какими-то делами рабочими. Вы можете подписывать важные документы. Может, вы будете обращаться в нотариальную контору. Возможно, вы будете заключать какие-то контракты с юристом. Это могут быть сбор документов, что касается судебных каких-то дел. Вы можете рассматривать вариант вложения денег, что касается денежной прибыли, как приумножить свое имущество или как приобрести недвижимость. Быть может, и такие здесь варианты могут проходить. И у вас будет два варианта, как это сделать. Простите. Вообще карты указывают на то, что вы получите удовлетворение, вы получите успех в работе, в карьере. Также мы видим по раскладу, что вы человек эмоционально собранный, и вы всегда стремитесь к прогрессу. И вот именно ваше стремление, оно и приведет, и приводит к материальному какому-то вознаграждению. Некоторые зрители по раскладу будут иметь возможность перейти на новую работу. Вот если вы искали новую работу, такая возможность предоставится. И она будет более интересная, чем прежняя работа. Извините. Карты также указывают на то, что в коллективе, в вашем коллективе, вы получите признание каких-то ваших заслуг. И это позволит даже вам перейти, быть может, на новую должность. То есть ваши заслуги отметят, и вы можете пойти на повышение. Если мы посмотрим в любовной сфере, о чем расклад говорит, здесь будет выбор. Вполне возможно, у вас будет выбор для девушек из двух партнеров. Так что вот такие события, дорогие зрители, к вам идут в вашу жизнь в ближайшие дни. Убираю эти карты. И давайте для тех, кто выбрал вторую колоду ангелов-хранителей. Сейчас я ее перетасую, и мы посмотрим, какие события будут у зрителей, которые выбрали второй вариант. Так, какие события для зрителей, которые выбрали второй вариант. Так, колода готова. Давайте смотреть. Стучит. Ого, стучит. Что тут стучит? Гремит. Гремит. Двери откроет какое событие. Так, расклад готов. Здесь, конечно, так напутано всего-всего. Но вы знаете, вот карты говорят о том, что вам было бы неплохо как следует обдумать свое положение на сегодняшний день. А для этого нужно побыть с собой наедине, как говорится, быть может, даже уйти в себя. Вот у вас период в жизни по раскладу, когда вам нужно быть вежливым человеком, дружелюбным, тактичным к другим людям. Ну и с любимым человеком тоже, если вы состоите в партнерстве. Сейчас вот карты говорят, что не совсем подходящее время для того, чтобы высказывать свое недовольство руководству. Если, дорогие девушки, вот хочу вас предупредить, если вы общаетесь с мужчиной, которого мало знаете, вот, к примеру, вы не так давно познакомились, то я вас хочу предупредить. Будьте предельно внимательны и осторожны с этим человеком. Не пускайте его в свою душу и сердце, ну и в свой дом, соответственно, очень быстро. Вам нужно разобраться с этим человеком. Вообще вот обстоятельства, в которых вы сейчас находитесь, можно назвать умеренно благоприятными для вас. Но если сейчас вы проявите сдержанность, то в будущем вы обретете преимущество над другими людьми или над человеком, который
вымотал всю вашу душу на настоящий момент. Вы станете как бы хозяином положения. Если мы рассмотрим финансовую сторону вашей жизни, то я вижу, что вы испытываете беспокойство и замешательство в этом вопросе, но вы не тревожьтесь, потому что скоро все изменится к лучшему, то есть ситуация изменится. Давайте посмотрим, что гремит в вашу жизнь. И смотрите на карты. Вы станете участником, видите, целого ряда каких-то перемен или преобразований. Это может касаться жизни каких-то других людей, а также вашей собственной жизни. Главное здесь по картам тщательно все анализировать. И мы видим, что вот какая еще гремит ситуация. Смотрите, вы будете пересматривать своих друзей, которые находятся рядом с вами. И с каким-то из них вам придется расстаться. Вот какой-то друг из вашей жизни, он уйдет. Потом карты еще, знаете, что говорят нам? Что вы тот человек, который и сам может совершить какой-то поступок, который ошеломит ваших близких, само собой, ваших близких и знакомых, но может ошеломить даже вас, потому что вы сами от себя можете не ожидать таких поступков. Также карты указывают на то, что вам необходимо будет прояснить ваши любовные отношения. Да, придет время здесь что-то прояснить. Тут очень много непонятного в любовных отношениях. Если мы посмотрим на партнерские отношения в работе, то здесь карты указывают на то, что вам нужно избегать заработка и соблазна легких денег. Вот избегайте соблазна заработать легкие деньги, чтобы вас не втянули в какую-то аферу или какую-то махинацию с деньгами, чтобы не было кражи какой-то. Очень остерегайтесь. Вообще вот по раскладу мы видим, что вы трудолюбивый человек, вы трудолюбивый, вы усердный человек, вы можете быть привязаны к родине, где вы живете, у вас есть какая-то кармическая завязка с вашей мамой, вы человек мудрый, вы можете давать советы другим людям, вы можете быть и молчаливой, и загадочной. Вы закрытая книга для многих людей. И не всем людям дано понять вас, если смотрит расклад женщина. Также я вижу по раскладу, что женщины могут иметь тайный роман с мужчиной младше вас по возрасту, может быть гораздо младше вас по возрасту, то тогда вам свойственно опекать мужчину, с которым вы состоите в любовной связи. Вот. И, скорее всего, ваши отношения, они не афишируются. В любовных отношениях с мужчиной вы можете быть ведущей, а мужчина, он принимает условия игры и принимает заботу о себе. Но главное, конечно, чтобы вот этот человек не обесценивал ваше вложение, потому что мужчины вот такого склада характера, они не всегда благодарны. Но учитывая, что все-таки расклад общий, давайте еще я опишу несколько ситуаций. Вот, к примеру, что это может быть? Эта ситуация может описывать опеку женщины своего сына. К примеру, вы опекаетесь проблемами своего сына или младшего брата, которому вы помогаете избавиться от каких-то негативных привычек, от негативных программ или от зависимостей, само собой разумеется. Также карты указывают на ситуацию, вы знаете, какого-то просто-таки тайного заговора о нападении какого-то человека. Этот человек может относиться к рангу служащих, военнослужащих. С одной стороны, здесь речь может идти о нападении, а с другой стороны, речь может идти о защите, смотря в какой ситуации вы находитесь. Если вы находитесь в зоне боевых действий, то, конечно, эта карта, она не очень хорошая.
Если мы посмотрим на сферу любви, немножечко еще вернусь к сфере любви, то эти карты могут указывать на ссоры, конфликты, ну или охлаждение в чувствах, охлаждение отношений. Давайте посмотрим, какое событие двери откроет. И здесь у нас двойка кубков, тройка жезлов и семерка пентаклей. И по двойке кубков мы видим, что ваша душа успокоится, придет умиротворение, что даст вам возможность помириться с тем человеком, с которым вы были в ссоре, если вдруг у вас по вот этим картам была ссора. Или карты говорят о том, что вы просто-напросто восстановите свою нервную систему после вот этих стрессовых каких-то ситуаций, которые вот ранее я вам здесь уже перечислила, не буду их повторять. Также к вам придет ясность в тех вопросах, которые имели какую-то двойственность для вас. Часто, вот, вы знаете, бывает так по сочетанию вот этих карт, что вопросы, которые имели какой-то негатив, они все-таки, ну хотя бы их часть проблем благополучно разрешится. Также карты говорят, что вы получите ключ к открытию какой-то тайны. Или вы подберете ключик, чтобы наладить общение с человеком, который вас интересует. Но, видите ли, по семерке пентаклей еще не время для быстрых действий. Вот время еще не пришло. Нужно все хорошенько обдумать. И вот по семерке пентаклей, видите, вы осознанно уединитесь и будете обдумывать стратегию, тактику свою, как быть дальше. И вам карта вот говорит, смотрите, по сочетанию особенно вот этих двух карт, что далее в жизни вы должны очень осознанно отбирать себе в союзники проверенных людей. И всегда помните о мерах предосторожности, потому что, ну вот здесь такое, знаете, сложное сочетание карт, когда, быть может, вы в свою жизнь привлекаете не тех людей лицемерных, лжецов каких-то, то, пожалуйста, вот в дальнейшем карта говорит, но поступайте осознанно, анализируйте, и вот тогда больше таких ошибок и стрессовых ситуаций в вашей жизни не будет. Ну а на сегодня я прощаюсь с вами. До следующих видеораскладов и желаю вам только положительных событий. Всего вам доброго.